Здравствуйте, дорогие друзья! Вы находитесь на канале ветеринарной клиники Биовет. И тема сегодняшнего выпуска – топ-7 причин, почему кошка чихает. Чихают все – люди, кошки, собаки, даже грызуны. Однократный чих не рассматривается в качестве симптома какой-либо болезни. Однако частое чихание – это сигнал настораживающий. В этом выпуске мы постараемся разобраться, почему кошка чихает. Для начала договоримся, что если кошка чихает, скажем, 1-2 раза в день, то ни о какой проблеме говорить не стоит. Но если животное чихает часто, выглядит болезненным, отказывается от еды, то стоит насторожиться, а также поскорее записаться на прием к ветеринару. Чтобы разобраться в проблеме, рассмотрим причины, почему кошка чихает. Первая причина – это аллергия. Кошка часто чихает при раздражении слизистой носа, которые возникают в результате аллергии. У домашнего животного может быть чувствительность к множеству веществ, освежителям воздуха, пыли, пыльце цветов, дыму, ароматическим маслам и так далее. При аллергии кошка не только чихает, также могут наблюдаться истечения из глаз, высыпание на коже, рвота и одышка. Вторая причина – это простуда. Бывает насморк и чихание у кошки по причине снижения иммунитета после переохлаждения или в результате ненадлежащего содержания, к примеру, в сыром помещении. Если кошка простыла, то будет страдать как от чихания, так и от появившихся слезотечения, повышенной температуры, кашля и так далее. Третья причина – это инфекционные недуги вирусной, грибковой или бактериальной природы. При ринотрахеите, хламидозе и других болезнях у кошки может наблюдаться частое чихание, в некоторых случаях с кровью. Симптомы всех перечисленных болезней разнятся, но есть и кое-что общее. У кошки поднимается температура, она кашляет, отказывается от еды, из носа появляется слизь или гной, часто воспалены глаза, могут появиться расстройства стула. Причина номер 4 – это инородные тела, застрявшие в носовой полости. Почти все кошки по природе своей любопытны, поэтому в их маленькие носовые ходы нередко попадают мелкие камушки, веточки, бусинки. Порой инородными телами становятся насекомые. Любой посторонний предмет, угодивший в кошачий нос, способен вызвать неудержимое чихание, истечение из ноздрей, обычно слизистые. Но если носик поврежден, то может присутствовать и кровь, а также беспокойное, тяжелое и шумное дыхание. Причина номер 5 – это полипы в носу. Если на слизистой кошачьего носа есть новообразование, то в таких случаях животное постоянно чихает, натирает лапкой нос, из носа у него есть выделение. Причина номер 6 – это астма. Слизистые покровы больного астмой животного бледнеют, дыхание становится хриплым, питомец глотает воздух открытым ртом, выглядит слабым и апатичным. Седьмая причина – это онкология носовой полости. К счастью, рак носа у кошек бывает редко, причем обычно такая серьезная болезнь встречается у животных в возрасте. Чаще других онкологий такого плана наблюдается у европейских короткошерстных кошек. При раке питомец чихает кровью, теряет обоняние, на мордочке могут появляться бугорки, из глаз текут слезы. Если болезнь запущена, то несчастная кошка сильно худеет, не ест, мучается от судорог. К сожалению, нелечение или несвоевременная помощь чреваты гибелью животного, тогда как правильная терапия дарит шанс на спасение домашнего друга. Итак, безобидное на первый взгляд чихание часто может быть признаком тяжелой болезни. Как быть хозяину, если животное то и дело мучается от чиха? Безусловно, нужно скорее обратиться к доктору. Чтобы не пропустить серьезное заболевание на начальной стадии, важно хотя бы 1 раз в год показывать кошку ветеринару. А если замечены какие-либо тревожные симптомы, то нужно бежать к врачу незамедлительно. А на этом наш выпуск подошел к концу. Ставьте лайки, если это видео было вам полезно, а также подписывайтесь на наш канал. И не забудьте нажать на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых и полезных видео от ветеринарной клиники Биовет. Всем пока и до новых встреч!